И всем привет, с вами Аполлинария Джеймс, ну и Ксюша. Всем привет. Это моя самая лучшая подруга, как вы уже знаете. Давай дальше. Короче, мы сегодня хотим создать совместный канал, но не знаем, как его назвать. Мы уже его сделали на Ксюшином телефоне. Ну, ладно. Мы сегодня в этом видео будем думать, как назвать наш совместный канал. И это будет все как игра. Ну, короче говоря, мы на Суефа считаемся. Кто выиграет, тот и первый будет. Допустим, мы придумаем любое слово у себя в голове, и кто выиграл, тот говорит его первый. Ну, а кто проиграл, тот говорит второй. И получается совместно такое большое слово. Ну что ж, мы начинаем. И, давай. Раз, два, три, думаем. А Суефа как же? Давай. Суефа. Суефа. Давай, я первая. Так, раз, два, три, думаем. Я придумала. Я придумала. Можно даже два слова сразу придумать. Веселая картошка. Птичка с сердечком. У Ксюши веселая картошка, а у меня птичка с сердечком. Может быть, тогда картофельное сердечко? Или... Картофельная птица. Или... Птичка. Веселая птичка. Точно, веселая птичка. Мне нравится эта задумка. Ну ладно, второе. Как-то не похоже на совместный. Теперь ты второй. Теперь ты первая говоришь. Давай, раз, два, три, думаем. Все, придумала, говори. Ежик ТВ. Круто! Ежик ТВ! Мне нравится. Давайте. Ежик. ТВ. Давай оставим ТВ. А ежик придумай какое-нибудь вместо ежика. Давай слоник ТВ. Слоник ТВ, замечательно. Но лучше всего ежик ТВ. Давай. Давай. Ежик ТВ. Мне нравится. Ежик ТВ. Итак, подожди ты. Да, я хотя бы скажу, дай, что камера не на меня. Итак, подписывайтесь на наш канал. Возможно, это еще не конец видео. Это спрашивать надо у Полины. Ну, ну, короче говоря, давай, говори свою фразу. Что? Ну, пишите в комментариях, что вам больше нравится, Ежик ТВ или Слоник ТВ. Или Полина с обезьяной ТВ. Я шучу. Или Птичка ТВ. Вообще у нас сначала, когда мы... Твиттер ТВ. Да подожди ты. Вы можете подписаться на... Хотя, ладно. Сейчас. Итак, так как я есть в Инстаграме... Ксюша, не двигай кресло и камеру, пожалуйста. Ой, Ксюша. Все. Так как я есть в Инстаграме, вы можете подписаться на него. Ой, тут плохо видно. Вот, Псорская... Блин.